Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Здається вже п'ятитисячна програма про те, наскільки всі ми різні, і вихід у цьому не стати однаковими, а стати зрозумілими одне для одного і готовими розуміти іншого. Так, наприклад, темперамент з чотирьох типів темпераменту у спрощеному вигляді, кожен з нас найближчий до одного. Темперамент це в наслідуванні властивості нервової системи. Ми не можемо їх змінити, і навіть якщо змінюємо спосіб вияву реакцій у соціумі. Ресурсна – це у кожного йти різний. Так, наприклад, дитина з відмінною поведінкою у школі це, перш за все, флегматик, бо флегматикові найпростіше бути спокійним. Отримати дитині холерику, високу оцінку з поведінки набагато тяжче. Потримати емоції, потреби рухатися, включатися у нову задачу, перемикатися це її природний стан. Однак дитина холерик простіше перелаштовується з фізики на малювання чи навпаки за п'ять хвилин. Незалежно від темпераменту, кожен з нас влаштований так, що має ієрархію потреб. І людині, що має вирішені потреби невисокого рівня, простіше і завдяки меншому ресурсу можна досягти наступного рівня. Цитуючи психолога, що впорядкував знання людських потреб Абрахама Маслоу, найперший рівень потреби фізіологічні: їжа, вода, повітря і секс, другий потреба в захисті, дах над головою, фінансова безпека, вище соціальне коло, дружба, любов, стосунки, ще вище визнання і соціальний статус, і нарешті самореалізація. Тобто фізично голодна людина, напевно, може епізодично досягати рівня, наприклад, самореалізації. Але повним, довготривалим і без неврозів процес буде лише за умов міцних нижчих поверхів, а вирішених потреб. Про мрії в умовах невирішених потреб ніяк збалансуватись? Тоже люди будут счастливы, когда она будет. При удовлетворении потребностей есть определенная иерархия, и если физиологические потребности человека не удовлетворены, то сложно действительно мечтать о самоактуализации или о каких-либо других ну, таких более высоких уровнях потребностей. Но в то же время некоторые Творческие, особенно люди, они умудряются тоже при наличии дефицита и неудовлетворенности каких-либо физиологических и так далее потребностей, э, все равно посвящать внимание э, и время любимым делу, там, творчеству, самореализации. Но для большинства людей, конечно, э, в первую очередь нужно обеспечить безопасность, э, стабильность, э, удовлетворение физиологических потребностей, чтобы хватало времени и э, финансов на еду, на там жилье и все остальное, и тогда уже можно говорить о духовном развитии, росте и всем остальном. Мне кажется, что творчая людина, яка себе выявляет виявляє творчестве, и і вона при цьому голодна, то, напевно, вона не дуже є счастлива, якщо не будеш на ці питання. Возможно, конечно, потому что это проявляется, также может проявляться в их произведениях, некоторая неудовлетворенность и стремление действительно к удовлетворению потребностей. Вот эти все равно, если мы говорим за масло, так, чи Че кожній людині вони потрібні, чи кожному потрібні всі ці п'ять сходинок? В моем представлении на определенный момент времени человек может быть счастлив действительно от удовлетворения какого-то наиболее ну, как бы низшего уровня потребностей физиологических. Но потом проходит время, и человек уже не может быть счастлив, доволен только от того, что у него есть там еда, жилье. Ему хочется большего принятия, уважения, самореализации. И постепенно человек переходит на следующий уровень пирамиды потребностей по-моему слову, соответственно стремиться к тому, чтобы удовлетворять другие потребности. Ну, на каждом уровне есть определенное время, когда человек чувствует себя счастливым от удовлетворения потребностей, а затем стремится к большему. И, как известно, только около 5% людей действительно доходят до вершины пирамиды и до уровня самоактуализации. То есть ну, для остальных людей самоактуализироваться и соответственно там, реализовать полностью все свои потребности, Не є таким і щодо потреб людини, можемо сказати, що одна і та сама потреба, вона ще відрізняється за форму. Тобто хтось прагне світової слави у своїй творчості, так? а комусь треба бути авторитетом на 656 мікрорайоні. Звичайно, я думаю, що ще потребности человеческие очень взаимосвязаны с ценностями. Соответственно, если у человека ценности там, власть, авторитет и так далее, то он будет стремиться удовлетворять эти потребности. Как говорят, то, что счастье для одного, не обязательно счастье для другого человека. А взагалі, с твоего досвіду, как тебе здається, а можем мы сказать, Найменше переймається цими питаннями, що мені потрібно для щастя, чи я зараз щасливий чи нещасливий. А вона якраз більше від цього життя отримує того ж щастя. с одной стороны, я отчасти согласна с этим, потому что когда человек не задумывается постоянно в каждый момент времени там, о каких-то действительно там, высоких потребностях, смысле жизни, о том, что его гнетет и так далее, то он может на полную мощность ощущать то, что происходит сейчас, жить в настоящем, радоваться, наслаждаться каждым мгновением жизни. Это близко счастью, да, это способствует тому, чтобы мы были счастливы. Но, с другой стороны, естественно, если человек не задумывается о каких-то своих долгосрочных целях и так далее, и не планирует будущее, сложно сказать о том, что это может сделать его счастливым как бы долгосрочно. Тость важно планувати теж і задумуватися там, що буде далі. А можемо сказати, що людина, яка а, більш чутлива і більш вразлива, я так розумію, що вона і більш творча тоді буде. А, вона теж десь втрачає у цьому внутрішньому конфлікті відчуття щастя. Тобто, ми схильні порівнювати а, своє якісь ідеальне намальоване сьогодні, і те, що ми маємо, і десь в. Забдикит сиюдти еще встречаю. Можно так сказать? Да, для чувствительных людей, ну вообще достаточно сложно пребывать, мне кажется, в состоянии счастья длительное Жизнь время, да, потому что они, ну действительно очень чувствительны к тем факторам, которые в настоящее время, да, на них воздействуют. И они начинают что-то представлять себе, сравнивать и так далее, и переживать по поводу, ну каких-то событий, которые случаются на протяжении жизни достаточно сильно, и это мешает им ценить то, что у них есть уже в данный момент, и чувствовать удовлетворение и счастье от того, что они имеют. Потому что есть какая-то вот такая неудовлетворенность, которая, с одной стороны, является ну, таким ключиком к тому, чтобы совершенствоваться, но, с другой стороны, может мешать наслаждаться тем, что есть. Мы можем сказать, что такая но она как раз и отнимает часть того ресурса так, у человека, который она имеет. Да, она отнимает энергию, естественно, и сужает вообще спектр внимания человека. Он не может широко смотреть как бы, на мир и концентрируется на чем-то одном, ну и в конкретный момент получается на том, что его не удовлетворяет. И счастье это когда Чувствуешь себя радостным. У тебя это всего достаточно есть. Все такого. Машина, э, квартира. Ну, не квартира, а один дом. Оранжевая – это диван. Я, мой муж и двое детей. Девочку будут звать Полина, а мальчика Андрей. Наверное, двое деток, мальчик и девочка. Я не знаю, как это объяснить, но вот почему-то мне именно хочется так. Хоть я специальность у меня машиностроительная, но я больше тяготею каким-то гуманитарным сферам. Мне это нравится. Мне. Больше в этом направлении планирую работать. Булище, мабуть, хотілося б спробувати роботи по спеціальності, якщо вийде. А спеціальність у мене екологічна біотехнологія, біоенергетика. Кожна людина народжена бути щасливою, але ми влаштовані так, що можемо бути ефективними у власному розвитку лише за умов вирішення базових потреб. хотя бы даху над головой, то чувство безпеки. Мне приходится снимать даже не квартиру, а комнату. Потому что на квартиру мне средств не хватит. Ну, хватит, но качество жизни моей изменится очень сильно. Первая сумма, про яку обычно говорят, это 880 гривень. Ее получают дети, Її отримують непрацездатні особи для пенсіонерів та інвалідів сума дорівнює прожитковому мінімуму. Для працездатних осіб сума 444 гривні. Але якщо не працевлаштуватися, влаштуватися, то за два місяці вона буде зменшена вдвічі і потім взагалі припинена. Пожили у всех родственников, у знакомых по всей стране уже везде напрашивались: пустите, погреться, а то переночевать негде. Потом ты оформляешь, например, ту же материальную допомогу. Спасибо, что она есть, но почему в таком маленьком размере? 442 гривны. Ну, на что может этого хватить? Ну, то есть оформляешь эту помощь, а приходит она, начинает приходить только через 3 месяца. А что я должна эти три месяца делать? Как вообще жить? Да, Стипендия у меня сейчас 825, но вот до последнего было 725 гривен. Был принят закон о переселенцах, о льготах, которые им предоставляются. И в эти льготы входило бесплатное образование или частичная оплата и бесплатное проживание в общежитии. Нам подарили надежду на то, что мы можем воспользоваться этой льготой. Мы вот не платили, ну, думали, что государство обеспечит нам то, что вот мы можем бесплатно проживать в общежитии. А вот сейчас нам заявляют, что мы мол, вот должны оплатить то, ну, тот период, вот, который мы пользовались этой льготой. Узнал о том, что придется платить уже, получается, в начале этого семестра. Меня перед выбором поставила комендант общежития. сказали, что финансирования нету, поэтому вам придется заплатить за все эти месяцы. Причем ну, достаточно в такой ультимативной формі. Надання цієї державної цільової підтримки має бути затверджений Кабінетом міністрів України. Наразі міністерством розроблений такий порядок, проєкт постанови, про затвердження такого порядку. Він погоджений вже Міністерством економічної розвитку і торгівлі, погоджений Міністерством соціальної політики, знаходиться на погодженні Міністерства фінансів. Як того вимагає регламент Кабінету міністрів, після погодження міністерства фінансів він має бути направлений на правову експертизу до Міністерства юстиції України і після проведення правової експертизи Міністерства юстиції України він буде внесений на розгляд уряду. пришли вообще, в принципе, для того, чтобы напомнить, для того, чтобы напомнить о себе. Пока, вот лично мое мнение, я сюда пришла для того, чтобы показать, что я есть, и у меня нет ну, возможности здесь жить еще дальше. После того, как началась война, у меня до этого было какое-то представление о своей жизни, о том, кем я буду, чем буду заниматься, как будет моя семья. А после того, как началась война, ну, как бы, я многое потеряла, и я больше не строю планов, потому что боюсь снова все потерять. Очень важно для начала обеспечить себе безопасность и прилагать достаточно усилий, понимая, в какой именно сфере человек хочет развиваться, пробовать действительно налаживать новые связи смотреть, ходить на собеседование. Соответственно, потихонечку простраивать каждый уровень потребностей. Да, сначала, когда есть жилье, когда есть уже ну, там, работа, кризисные такие ситуации, они уже вынуждают ну, к активным действиям, к переменам. Можно сделать лучше, чем было. Все обычно через ответственность, через усилия, через веру в себя, в то, что ну, действительно возможно этого достичь. Да, мы можем и сказать, Людині краще брати той ресурс, з чого його брати, на що спиратися. Тобто, ми розуміємо, що людина, яка, ну скажімо так, вже має якесь житло, вже вирішена якась проблема, ну, з роботою, є родина, їй простіше дійсно дійти своєї мрії, ніж людина, яка зараз в нулі. Звісно, в такій ситуації дуже важливо дійсно акумулювати ресурс. Ресурс может быть внутренним и внешним. Внутренний ресурс ⁇ это те умения, навыки, которыми обладает человек. Каждый человек действительно обладает своими способностями, которые могут пригодиться. Может быть ресурсом внешним семья, если у человека есть. Да? Это люди, которые готовы оказать помощь. К счастью, у нас тоже достаточно развитое волонтерское движение в Украине. И достаточно есть людей, которые готовы оказывать помощь. Поэтому важно действительно понять, э, что необходимо, какая помощь на первом етапі акумулювати внутрішній этот ресурс в себе і запросити зовнішню допомогу від людей, які можуть її оказати. І від чого залежить, що, а в},{в},{тих самих умовах. Одна людина, вона дійсно підіймається, вона будує своє життя і, можливо, навіть краще, чим той шлях, яким вона йшла до цього. А інша людина, вона чекає чертника, який вирішить зараз все її питання. Это все зависит от привычного образа действия человека. Это все формируется с детства и потом на протяжении жизни человеком закрепляется. Ну, то, что действительно для него... Э, ну, достаточно благоприятно, плодотворно, то он этот способ действия пробует повторять еще и еще. Но в кризисных э, ситуациях э, очень часто необходимо прибегать к новым способам действия, потому что старые, привычные могут уже не работать. Ну, те люди, которые э, не боятся пробовать действительно новое, не боятся того, что там тот же переезд или какие-то другие факторы могут изменить их жизнь и действительно совершают эти действия, у них обычно намного быстрее и лучше складывается ну, в дальнейшем адаптация и жизнь в новом месте. Если человек... Ну, только ждет извне помощи, то, конечно, он более ограничен ну, в своих как бы, действиях. Помощь может прийти позже, там да, или не в той мере, в которой он ожидает. И, соответственно, как бы, когда он такую пассивную позицию занимает, то сложнее адаптироваться, и на это больше времени уходит. І таке моє улюблене питання: як правильно виховати дитину, щоб з маличку дитина мала в собі ці здорові адаптаційні механізми і цю здорову відповідальність за своє життя. Звісно, важну роль грає саме ценка якщо он. понимая, что его хвалят, да, что он хороший, что его любят и принимают, то, соответственно, что у него хорошо получается делать то, что он делает, то, соответственно, он становится более уверенным в собственных силах и в дальнейшем вырастает в уверенного взрослого, который привык брать ответственность за свою жизнь. Очень важно ну, на этапе воспитания давать определенные поручения, с которыми может справиться ребенок, давать ему больше самостоятельности, когда у него что-то не получается. не діляти з цього катастрофу, тому що так ріб хочеться, отримує необхідний офіс. Чому криза одну людину підіймає, ніби мотивує, а іншу людину навпаки пригнічує, і вона для неї є травмою. Від чого це залежить? Ну, с моей точки зрения, важно учитывать тот факт, что в любом кризисе есть действительно угроза, опасность и есть новые возможности. Ну и те люди, которые помимо опасности и угрозы могут разглядеть эти новые возможности для себя и готовы что-то менять в своей жизни, и опять-таки верят в то, что у них получится. Ну, им обычно легче адаптироваться, и, соответственно, они прилагают усилия и достигают какого-то определенного результата. Если человек зацикливается только на том, что это опасность, то это сковывает его действия, и в дальнейшем он ну, не может там, себя проявлять и действительно выходить из этой кризисной ситуации. В кризисной ситуации важно понимать, во-первых, что э, человеку может быть необходима помощь. Соответственно, э, близкие, если они видят, да, что э, человек оказался в такой ситуации, то хорошо бы тоже предложить свою помощь. И если опять-таки человек сам, который находится в этой ситуации, видит определенные признаки, по которым можно определить, да, что он нуждается в помощи, что лучше ее принять. Это может быть нарушение как физиологические какие-то признаки нарушения сна, питания у детей, у взрослых, да, нервные какие-то срывы эмоциональные реакции, которые невозможно выразить. Это все нормальная реакция, действительно, на кризисные ненормальные обстоятельства. Важно это понимать, да, принимать, что, ну я нормальный это нормальная реакция и обращаться за помощью необходимо это может быть психологическая помощь это могут быть близкие люди которые могут оказывать поддержку и естественно важно э, не зацикливаться на этом моменте кризисном э, и не принимать какие-то обстоятельства которые немного ну, человека немного устраивают но в принципе Работа, например, которая в принципе дает какой-то доход, да, но не позволяет человеку реализоваться. Ну, то есть на первых этапах после кризиса можно работать на такой работе только для того, чтобы удовлетворить физиологические там, да, потребности и обеспечить финансовую стабильность. Но затем важно видеть перспективу и понимать, что с теми навыками, способностями, которые есть у человека, он может... Достичь більшого і в новому місці реалізуватися ну, действительно краще, поэтому не бояться ось ці можливості пробувати себя пробувати да, себе в різних аспектах. З того досвіду, яка у нас зараз картина? Тобто більшість людей чекає чи працює, чи працює неефективно, якось якось ці свої питання з тих, з ким ти працював. взрослые либо переезжают жить ну, действительно в лагеря, и при этом некоторые из них стремятся найти ну, работу и так далее. Некоторые ну, Остаются как бы в этой ситуации ждать, когда она разрешится как-то к лучшему образу. И тогда они могут как в петле такое оказаться, но долгое время находиться в этом и ничего не меняется. Помощь поступает, но недостаточно, эпизодически и так далее. Поэтому вот те, которые ищут ну, работу ну, в том регионе, куда они там переезжают в результате да, кризисной ситуации и так далее, они обычно большего ну, достигают и могут потом самостоятельно уже не только принимая помощь, но самостоятельно обеспечивать себя. И некоторые даже умудряются при этом потом помогать другим людям, которые оказались в такой же ситуации. Это тоже такой ресурс дополнительный, когда человек, который пережил то же, что и он тебя понимает, и он уже достиг, ну, большего там какого-то успеха, смог преодолеть эту ситуацию, и он еще оказывает помощь. Ну вот, вот это вот действительно может быть таким ресурсом важным. И ну, такие примеры есть, действительно. Я пробовала работать продавцем магазина. Это приносило больше-меньше грошей, а вовес час я была пригнеченной. В ідеалі я б збирала дитячі групи для зайняття мистецтвом, але не знаю, як себе прорекламувати, де взяти час і сили, щоб зробити це з нуля. Збирати групи в мене не вийшло. Я не можу знайти відповіді, як займатися влюбленою справою і мати нормальний заробіток, Вікторія. Так как не получается самой организовывать группы и так далее, то, возможно, стоит обратить внимание на компании, которые, центры, которые уже ведут группы для да, детского творчества и прибегнуть действительно к помощи, либо устроиться как сотрудник да, наемный в эти компании, либо да, на партнерских каких-то условиях действительно пообщаться с теми, кто уже ну, успешно ведет эту деятельность и, соответственно, взаимодействовать с ними. Мы переселенцы работу, хоть яку знайшли житло, орендували. Навіть я склала резюме. Тільки я соромлюся ходити на співбесіди, бо ні маникюру зараз не роблю нормального, ані зачіски. Все гроші идут на детей и на квартиру. Дарья. Опять-таки достаточно важно, действительно, если хочешь что-то изменить, то все-таки делать усилия над собой. И несмотря на то, что есть что-то, что не устраивает, действительно ходить на собеседование, потому что новая работа, возможно, даст действительно больше перспектив, и тогда появятся финансы для того, чтобы ну, ухаживать за собой там, и так далее, обеспечивать себе необходимый минимум. Но в то же время важно обратить внимание, может быть, кто-то может помочь в том, чтобы женщина чувствовала, Себе дійсно, ну, женщини і реалізовувалося Це очень важливо. Чоловік зловживає алкоголем. Доходу від нього немає. Все гірше і гірше. А здається, я вже поховала свої мрії, бо думаю тільки про гроші і комунальні борги. Як з цього вийти, чи маєте якусь пораду, Лариса Миколаївна? В этой ситуации важно очень обратить внимание на то, что человек, который живет зависимым человеком от алкоголя, является созависимым. Соответственно, это как замкнутый круг, действительно, и важно сделать усилия и выйти из него. Каждый для себя сам решает, либо направить действительно родственника при его желании на лечение, как-то с этой проблемой решать ее. Но Каждый, таки, должен понимать, що ну його фінансове благополучие зависит від нього самого. В первую очередь живу з батьками які думками ніби ще в 90-х. Хочу нормальну роботу і нормальне життя, але увесь час доглядаю за ними і слухаю, як вони скиглять. Я працюю медсестрою і вчилася б далі. Але я відчуваю, що цей депресивний настрій і ці побутові умови затягають мене у якесь болото. Я не маю сил, Марина. Важно, я думаю, продолжать реализовываться, обучаться и так далее. И, возможно, появится возможность изменить свои бытовые какие-то условия, да, переехать или как-то по-другому устроить свой быт, чтобы он доставлял больше радости. Важно действительно вдохновляться, не сдаваться, но при этом понимать, что родители — это тоже близкие люди, которые воспитали, родили очень много своего тепла, да, дали там и так далее. И забота о них — это тоже важная составляющая нашей жизни. Может быть, по-другому просто взглянуть на заботу, воспринимать это как не как обязанность, а как действительно добровольное такое служение и помощь близким людям. Буддисты говорят, что нет шляху до счастья, потому что счастье и в цей шлях. Тож будем счастливыми, попри все, а жизнь еще простіше.